Юта Акоцу, персонаж аниме «Магической битвы», как некогда не понимающий и пугающийся своих сил ребенок, в результате тренировок смог принять и совладать своими способностями, став одним из сильнейших шаманов своего времени. И на протяжении следующих 7 дней я буду тренироваться как он, чтобы узнать, насколько сложными и какая польза будет от его тренировок. А главное, я хочу погрузиться в этого персонажа и рассказать вам о нем что-то новое и интересное. Поэтому приятного вам аппетита, просмотра и... Сам Юта Акоцу является моим любимым персонажем в этом аниме. Из-за его доброй натуры, интереса, на мой взгляд, дизайна и капец какими имбовыми способностями. Сдохни. И так как 7 января выходит 3-й сезон Магической битвы, и скорее всего, когда вы смотрите этот ролик, уже какие-то серии или весь сезон вышел, ну и в честь этого события, чтобы набрать наибольшее количество просмотров, вместе с твоим респектом, я решил снять этот ролик. Сами тренировки Акоцу, ссылаясь на показанное в аниме, будут строиться на 3 основах. Это прокачка выносливости, отработка навыков с катаной и, конечно же, интерпретации владения проклятой энергией. И вот последний этап вас точно удивит. А начнем мы с тренировки, которая была показана в фильме «Магическая битва 0», где как раз таки рассказывалась предыстория становления Юты как мага. Здесь наш мечник занимался фехтованием с Макимой, чем и я буду заниматься в сегодняшний день. И для этого я позвал самого крутого, самого известного и сильнейшего мечника, которого вы только могли слышать и видеть. Встречайте, Джакс, разрушитель! Меня кидает, выкидывает. В общем, какие сегодня у нас будут правила? Они будут максимально простые. Побеждает тот, кто первый 3 раза касается оппонента по хенам. Поэтому ты сегодня в роли Макимы, я сегодня в роли Акоцу Юты. Мы будем сражаться, и побеждает тот, кто первый 3 раза коснется оппонента по хенам. Вот такие правила. Какие-то вопросы или пожелания для зрителей есть? А кушать будут? Кушать? Больше нет вопросов. Договоримся. Ну и раз вопросов больше нет, мы можем начинать эту тренировку. ドラマチックに溺れて未完成な私を認めて気休めのフィクション嘘と誠の不協和音出来損ないな愛でも許して構わないこの舞台生き抜いてかまして犬のハイテンションやられっぱなしじゃおとなしくはなれない痛いで裁かれて全部奪って愛情は見えてここを連れ出して愛憎抱き合って最高潮よいつだって魂魂でいいの大丈夫なんて気にしないよ愛憎にもがいて外貨を愛想振りまいて万物問答妙でしまいよさらばまた会いましょう Меня зовут Юта Акоцу, и это мой второй тренировочный день в магическом техникуме. По итогам вчерашнего сражения с Джаксом Разрушителем я получил бесценный опыт фехтований, а также мне в подарок отбили палец. А сегодня, пытаясь исправить ошибки вчерашнего спарринга, я буду отрабатывать фехтование в одиночестве вот в этом лесу. Темная ночь. Поэтому сегодня я буду тренировать одиночное фехтование, а следующие дни будут множество разнообразных и интересных упражнений, поэтому смотрите ролик дальше, будет еще больше всего крутого и интересного. После такого замечательного кардио мы переходим в следующий тренировочный этап, который будет посвящен прокачке выносливости и овладению катаной. В аниме мы видим, насколько хорошо Юта бегает, поэтому сразу после работы с рюкзаком за спиной, добавляющий около 2,5 кг дополнительного веса, я бегал без остановки в течение 20 минут, и в такую холодную погоду мне особенно было сложно дышать во время бега. А завершил этот тренировочный день одиночным фехтованием, но уже с настоящей катаной.
катаной, закрепив тем самым данное упражнение и еще лучше почувствовав и забив мышцы трапеции, плеч и предплечья. На протяжении с 4 по 5 день я также буду бегать в течение 20 минут без остановок, но уже с катаной и завершать этот этап тысячами взмахов катаной под крутую музыку. Вот мы и завершили второй тренировочный этап этого видео, и за эти дни мне бы хотелось дополнительно сказать о том, что именно погода существенно разнообразила и усложнила тренировочный процесс. Мне было интересно и забавно наблюдать за тем, как в первый день было достаточно тепло, потом холодно, и смотреть на то, как погода буквально менялась каждый день. На 4-й шел снег, на 5-й был дождь, из-за которого, дабы избежать лишней коррозии на катане, я решил сделать 1000 взмахов катаной дома, при этом сильно стараясь ничего не разрубить. И прежде чем мы перейдем в последний тренировочный этап, я бы хотел поведать вам о 3 интересных фактах про Юту Акоцу. Автор магической битвы ГГ Акутами планировал сделать именно Юту Акоцу как главного персонажа истории, ведь его предыстория и визуал схожи со стандартным представлением сёнэнов о главном герое. Однако Акутами решил, что такая задумка окажется слишком тяжелой и депрессивной для долгосрочного повествования, и поэтому был выбран контраст более жизнерадостного и эмоционального героя, как Итадори, но между ними действительно хорошо прослеживаются нарративные параллели, такие как схожий старт, оба становятся носителями невероятно опасных сущностей, Рика и Сукуну. У обоих один и тот же наставник Сатору Годжи, а ключевым различием является реакция на трагедию. Юта погружается в депрессию, изоляцию и хочет поскорее завершить все это. Юди же, пережив смерть дедушки, принимает его завет «помогай людям» и наоборот остается позитивным и социально открытым персонажем. При просмотре фильма «Магическая битва 0» вы вряд ли сделали акцент на униформе Акоцу и что она отличалась от всех остальных студентов магического техникума. Однако это было сделано не случайно, именно так они визуально обозначили Юту как особого уровня, намекая на то, что он сильно отличается от других и что с ним явно что-то не так. Кандзи имени Юта означает огромное беспокойство, ну или же друг в зависимости от контекста и написания иероглифа, а фамилия Акоцу означает кость, что может олицетворять собой проклятие между ним и Рикой, но изначально автор в эту фамилию такой смысл не закладывал и выбрал ее просто потому, что ему понравилась созвучность с именем. Как итог, его имя и фамилию в общем можно охарактеризовать как огромное беспокойство из-за костей или друг проклятия. И после таких интереснейших фактов мы подходим к концу моих суровых тренировок и его последнему этапу, а именно освоению проклятой энергии согласно первому сезону 6-й серии. И для ее контроля я выбрал самый изнурительный метод, который только у меня был за все выпуски аниме-тренировок, а именно Просмотром фильмов. это нужно для лучшего контроля своих эмоций, чтобы грамотно уметь распределять проклятую энергию, а для ее контроля я буду медитировать с катаной, представляя, как постепенно энергия переходит от меня к катане и наоборот, и смотреть различные фильмы, стараясь абсолютно не проявлять каких-то эмоций. А за каждое его проявление я буду отжиматься по 10 раз для укрепления физухи. На 6-й день я смотрел вторую часть фильма «Синистер». Первая, как по мне, получилась куда загадочнее и страшнее, но несмотря на это я испугался 7 раз, после чего пошел делать свои 70 отжиманий. А в финальный день я смотрел вторую часть Зверополиса, в которой 5 раз испытал какие-то эмоции, а самая яркая была на этом моменте. Кто-то просто завидует, что мы прокатились на свиновозке. Или, может, ты подумала, что это твоя мама? Так, и когда этот ролик превратился в обзор на фильмы, но в общем после фильма я сделал 50 отжиманий, помедитировал стоя с катаной в руках, чтобы почувствовать, как проклятая энергия переливается от меня к катане и тем самым завершил эти 7 тренировочных дней.
И говоря об итогах, пусть его тренировки и оказались странноватыми, для многих непонятными и неэффективными, но как способ попробовать что-то новое, потренироваться с катаной, опять же, пофехтовать, слегка улучшить свою выносливость, да и просто интересно и необычно провести время, и если вычленить из этого что-то полезное, если вы хотите стать настоящим Юта Окоцу, то можете присмотреться к этим тренировкам, однако им точно не помешает побольше упражнений для прокачки тела. Хотя если у вас проклятой энергии в избытке, то вы этот недостаток с лихвой компенсируете. Юта Окоцу. Из поникшего персонажа, боящегося своих сил, он смог стать не просто первоклассным магом, а человеком, способным защитить не только себя, но и своих друзей. В Юте мне нравится его простота, то, как он по-доброму относится к окружающим, и то, насколько он ценит своих друзей. Юта как показатель того, как стоит относиться к другим, что несмотря на то, что вам может казаться, что вы одни, что у вас нет будущего, что вокруг вас одни беды, и вы словно прокляты, не поздно дать надежду своему сердцу, и благодаря своему желанию и в первую очередь стремлению получить то, что вы хотите, и стать по-настоящему магом особого уровня. Спасибо вам за просмотр, разжигайте в сердце пламя, подписывайтесь на канал, ну и телеграм-канал, чтобы не пропускать информацию о новых роликах, и до встречи в новых видео.